Иисус снимает первую печать, и появляется всадник на белом коне. Это сатана. Он принимает вид ангела света и рядится в одежды праведные. У него венец и вид как бы победоносного. Он имеет лук, чтобы пускать свои лукавые стрелы. Это сущность нечеловеческого ранга. Это не религиозный лидер или политик. Это дьявол, что значит клеветник. Он отец лжи. Многие люди осознанно или неосознанно следуют за ним, поклоняются, служат и отдают дьяволу власть и правление. Они не хотят верить истине, но верят лжи и следуют ложным бесовским учениям, поклоняются идолам и кумирам. Когда Адам и Ева последовали за ложью дьявола, тогда проклятие постигло людей и всю землю.